Прямо сейчас прослушать внимательно данный указ. Чтобы ушли от нас грусть и печали, чтобы повсюду песни звучали, чтобы народ мог повеселиться, празднику яркому быть в Холунице. Северной Вяткой тот праздник зовется. В городе нашем он завтра начнется. Цель фестиваля — прославить союз народных талантов и песенных муз. Мы, чтобы стало всем веселей, из разных районов созвали гостей. Тех, кто умеет и петь, и плясать, и никому не позволит скучать. Лучших традиций бессмертную силу народная песня в себе воплотила. Так пусть прозвучит для гостей и для вас народная песня прямо сейчас. Вас приветствует танцевальный коллектив и ансамбль русской песни «Родные напевы» Белохолуницкого дома культуры. Заря, ты зорюшка, зорюшка.
выступлении театра балета, то все с восхищением смотрят на это. Поклонников громко ликует толпа, когда приезжает к нам снова Гранд-па. Участник фестиваля «Северная вятка в белой холунице» — театр современного балета «Гранд-па», город Киров. Встречайте! Дорога лентой кружится на ней, как в лёсе лужится, в ней небо отражается, здесь лето начинается. Эх, мало хорошо у меня на точке души, стоя вишнёвочка, селёдочка, грибочки. Мы с тобой к реке поедем. У меня на речке есть знатное местечко. Эх, мало хорошо у меня на точке души, стоя вишнёвочка, селёдочка, грибочки. У меня в заменах раны земляничные поляны, а у соседки алки растут одни фиалки. Эх, мало хорошо у меня на точке души, стоя вишнёвочка, селёдочка, грибочки. Эх, мало хорошо у меня на точке души, стоя вишнёвочка, селёдочка, грибочки. Приглашаем. Программу подробно сейчас зачитаем, чтоб расписание точно все знали и чтобы к началу не опоздали. Чтоб зрителям нашим всем разместиться и каждый мог зрелищем насладиться, чтобы отпраздновать встречу районов, праздник проводится на стадионе. Программа праздника будет большая. Ее с удовольствием мы оглашаем. 10 часов. У ворот стадиона всех ярмарка встретит радостным звоном. Вас вызовут самые добрые чувства народных умельцев, предметы искусства. Нигде не найдете товаров вы краше на память о празднике песенном нашем. Станут бесспорно большим украшением конно-спортивные выступления. И хоть на лошадках нельзя покататься, сможете ими полюбоваться. А ровно в 11, без промедления, большое начнется для всех представление. Хозяева, гости, все по порядку покажут таланты на Северной Вятке. На фестивале здесь, в Холунице, будут и официальные лица. Как заверяют организаторы, возможен даже приезд губернатора. Главы районов под ваши овации прошествуют каждый в своей делегации. И праздник народный на стадионе послужит престижу родного района.
всех зрителей главный ждет праздничный бонус. Надежно окрепнет их жизненный тонус, ведь ярче алмазов и бриллиантов сверкает созвездие народных талантов. Их обаянию любой покорится. Песенный праздник встречай, Холуница! Гостей и зрителей с разных сторон ждет ярко украшенный стадион. И пусть оптимизма мощной зарядкой для всех станет встреча с Северной Вяткой! Фестивалю 15, немало, и в Холунице не раз уж бывал он, но нынче особенно много гостей, и это ж понятно, все ж юбилей. Завтра увидите на стадионе артистов народных из разных районов. Все коллективы известны, маститы, не только в районах своих знамениты. Всех участников и зрителей будут приветствовать песенно-танцевальные коллективы Быдатовского, Паломского, Дубровского, Подрещихинского домов культуры, а также коллективы Городского и Белохолуницкого домов культуры. Своими концертными номерами порадуют всех участники фестиваля «Северная Вятка». Ансамбль русской песни «Родные напевы», Дороничи, город Киров.
Вокальный ансамбль «Зареница», Юрьянский народ, район. Фольклорно-игровой коллектив «Верея», Зуевский район. Народный песенно-танцевальный коллектив Ильинского дома культуры, Слободской район. Ансамбль русской песни «Зоренька» и ансамбль народной песни «Свои деревенские», Нагорский район. Народный вокальный ансамбль «Самохи», Верхнекамский район. Ансамбль русской песни «Аюшка», Амутнинский район. Вокально-инструментальный квартет «Мы, Вятские», Афанасьевский район. Песенно-танцевальный коллектив Белохолуницкого дома культуры. И бесспорно, украшением нашего праздника станет участие в нем театра современного балета «Гранд-па». Получается, все так быстро кончается, и не так уж и вечером нас зовут фонари. Жизнь подруга упрямая, но держать спину прямая буду, что бы ни случилось, от зари до зари. Ай, я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. Паруса мои белые, как подруги умелые, ловят ветер души моей в суете моих дней. А я убью тебя, милая, а моя грусть все закрыла я, если будешь мешаться мне, словно муха в вине. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. Мои светлые и подруги заветные, а вы меня не оставите, да никогда, никогда. Как же так получается, а моя песня кончается, а моя жизнь продолжается и бурлит, как вода. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни. Пусть праздник всех радует и веселит, душою душа пусть заговорит, и каждый захочет не раз возвратиться в гости. И в завершении скажем вам кратко.
Вятка! С праздником, люди! Северной Вяткой! А если не куплю, в чем?